от X-Ray. Скрип панели пока без разбора. Нижняя часть бардачка. На Весте было сильнее. Так. Здесь у нас обшивка рулевой колонки. И с другой стороны это заглушка. Так. Остальное будет видно, когда разберем. Панель разобрана. Нашли еще пару мест. Вот предохранители. Проводка. В этом месте начинает перетираться. Так. Вот эта штука. Так, в остальном все. Сейчас будем обрабатывать пластик, собирать панель.